Часто мне пишут в личное сообщение, Виталий, каким пылесосом ты пользуешься, Виталий, какой химией ты пользуешься. Никаких секретов нет. Всем, кто меня спрашивает, я рассказывал. Вот вчера вечером была консультация у меня с пара. Опять же, для начала, что я рекомендую? Для начала я рекомендую самый простой пылесос, самый дешевый, тот, который будет вам выполнять большинство видов работ. Это Керхер Пузи 10.1. Опять же, момент. Им тоже нужно уметь пользоваться. Нужно знать какой температуры в него заливать воды. В нем нужно знать, как замешать правильно порошковую химию, чтобы она не испортила насос, чтобы они форсунки не забились прокладки чтобы патрубки по не потек потому что если опять же не будешь уметь пользоваться правильно пылесосом что есть у меня на моем курсе я об этом рассказываю как правильно пользоваться пылесосом для того чтобы вам сервисный центр если он у вас где-то начнет протекать вы пойдете в сервис чтобы сервис вам не стал рассказывать что это не наша проблема это не наша вина как у меня было в моем случае у меня начала ручка протекать которая подает хип начала я поехал в сервис, они мне говорят, ну, мы ничего не сделаем, ручка там стоит 600 злотых, купи новую, типа, прокладка не меняется. А прокладка меняется, идешь в обычный автомагазин, покупаешь патрубок такого же диаметра, очекрыживаешь себе тот диаметр, который тебе надо, и все, прокладка готова. Но эти тонкости и секреты я, опять же, делюсь с ними на своих курсах. Опять следующий момент, какой химией я пользуюсь? Есть же разновидности загрязнения, запахи, мач... на нарыгали и так далее. Детские матрасы, детские коляски, шторы, тюли, занавеси, ролет, стулья, бильярдные столы, автомобильные потолки. Нужно тоже правильно уметь это все чистить, чтобы ничего не испортить. Как работать с кожей, как работать с глянцевой, как работать с кожей, покрытой лаком. Много-много-много нюансов, о которых я рассказываю на своем курсе. Так просто, если кто-то думает, что можно купить вот так пылесосик и начать этот бизнес, можно но будете очень долго набивать свои шишки. Касаемо поиска клиентов, обслуживания клиентов и так далее. Многие люди, которые начинают стартовать в химчистке, сталкиваются с такой проблемой, как «А где клиент?» Ну, там дал где-то объявление, да, там, один человек в неделю позвонил, в неделю там сделал там каких-то там пару заказов, ну и все. И думают, что ну все, работы больше нет в этой сфере, там большая конкуренция и так далее. Я вам хочу сказать, я на сегодняшний момент обслуживаю больше 150 гостиниц по всей Польше. Там работают мои партнеры, делясь со мной денежками. Эти гостиницы я беру под своим руководством от своей фирмы, я им выписываю счет-фактуру. И моя ответственность, если, не дай бог, там что-то пойдет не так. Опять же, я на своих курсах обучу, как искать клиент, где искать клиент, какие рекламы давать какие картинки давать, какой заголовок текста должен быть, как вести переписку с клиентом, как вести разговор с клиентом, как убедить клиента в том, что вы лучший в своем сегменте, как брать крупный коммерческий объект. У меня многие ребята, некоторые говорят, я там пошел в одну вторую гостиницу, меня там послали. Конечно, послали и пошлют, потому что в основном гостиницы для них не составляет труда купить пылесос, купить какого-то ваниша, пожечь себе ткань, пожечь себе пол. И неоднократно уже замечал, в гостиницу приходишь, где-то там белое пятно на сером ковроле. А, мы там ванишем пожили. А, окей, понятно. Ну, то есть персонал, он не обучен. Персонал не знают, как это делать. Какое-то что-то мелкое, что-то вот где-то там натоптали, почистить, они могут. А если что-то конкретное, кровь, где-то кофе разлили, где-то вино разлили. Не все знают, какими способами, какими средствами, какая ткань, как нужно правильно чистить, чтобы там еще не испортить и не попасть в деньги. Об этом всем я учу на своих курсах. Поэтому 17 лет опыта, ребят, за плечами моими. По сей день я тоже занимаюсь этим делом каждый день, потому что это хлеб, это хороший хлеб. У меня обучилось уже не один десяток людей, которые успешно занимаются этим бизнесом. Я обучаю людей онлайн, я обучаю людей офлайн, кто находится не в Польше, а кто находится, например, в других странах и тоже хотят завести этот бизнес без проблем. Поэтому, если вы хотите начать этот бизнес и зарабатывать, я вас приглашаю на свой курс. Все мои контакты есть в описании к моему каналу. Переходите, пишите мне, и мы будем с вами потихонечку работать. На сегодняшний день мой курс стоит 500 долларов. Мой курс отбивает при моих инструкциях по работе с клиентом и при том оборудовании, которое вы закупите, очень быстро. Если будете все делать хорошо и правильно, за первый месяц отбивается все. Если будете делать вяло текущее, ну, у нас пока ничке два месяца. Поэтому, друзья мои, кто себя хочет попробовать в этой сфере деятельности, пожалуйста, контактируйте со мной. Мой номер телефона есть вверху. Звоните, пишите, и мы с вами будем работать. Берегите себя.